Друзья, покажу вам сегодня упражнение по методу Бутейко, как быстро снять заложенность с носа. Мы делаем спокойный вдох через нос, спокойный выдох через нос же, закрываем ноздри и на задержке дыхания делаем качающее движение головой. Вот так. После того, как мне захочется вдохнуть, не нужно выдерживать долгую паузу. Я спокойно добираю дыхание носом, также спокойно его отпускаю через нос и примерно 30 секунд восстанавливаю тихий, спокойный ритм своего дыхания. И таких